Здравствуйте! Сегодня у нас в студии Булат Курамшин, студент первого курса Казанского университета, молодой химик, который обучает якутских детей по олимпиадной программе. Здравствуйте, Булат. Здравствуйте. Вы третий раз у нас в Якутии, и что вас приводило до этого, до сегодняшнего приезда? Первые 2 раза в Якутии я был, когда участвовал в Олимпиаде Туймаада, международная олимпиада, которая каждый год проводится в Якутии по 4 предметам, естественно, научная олимпиада. Я оба раза участвовал в ней по химии в 2013 и в 2015 году, участвовал довольно успешно, брал бронзовую и золотую медаль соответственно. Ну и сегодня я здесь по поводу учебно-тренировочных сборов по химии, которые проводятся в Ленском крае. Ученики приезжают учиться химии, ну и я был одним из их преподавателей. То есть 17 лет, являясь студентом первого курса, у вас уже такой неплохой надел на работу с наукой. Я бы сказал, что то, чем я сегодня занимаюсь, это скорее надел не на работу с наукой, а на работу с детьми, то есть преподавание. Потому что любой ученый, любой научный работник — это 2 компоненты. Это научная составляющая и преподавательская составляющая. И в идеальном случае должна быть гармония между наукой и преподаванием, пока у меня доминирует, скажем, преподавание. Ну, ваши студенты или ученики, как их назвать, какого они возраста, чем они увлекаются, какие-то, может, есть особенности? У себя в Казани я обучаю 9-классников, ну, возраст, можете посчитать, примерно 16-15 лет, то есть не совсем немного младше, чем я, но это некоторые из них увлеченные химики, которые уже сейчас решили, что химия — это то, чем они будут заниматься в своей жизни, что они будут заниматься наукой или химической промышленностью. Некоторые из них просто интересуются химией как предметом именно в школьный период. Некоторые из них пришли в химию ради олимпиад, ради того, чтобы побеждать, ради того, чтобы показать себя. Все дети разные. Главное, что их объединяет, это любовь к предмету и заинтересованность. Любовь к химии, это звучит немножко странно. Что для вас химия, где она вообще применима? Для меня химия — это, наверное, большая часть того, чем я сегодня занимаюсь вообще. Потому что читаю я преимущественно химическую литературу, разговариваю преимущественно на химическом языке, если можно так сказать, со своими сверстниками, со своими учениками, со своими преподавателями. Поэтому химия лично для меня — это, можно сказать, все. Ну, почти все. Для применяется химия очень много где. Это и химическая промышленность, и пищевая промышленность, и почти каждый вид промышленности — это наполовину химические процессы. Но каждый человек применяет те или иные химические реакции даже у себя дома, когда печет пироги, когда готовит еду и так далее. Что вот, какие-то, может, особенности есть обучения в Казани, да? Потому что мы знаем, что Казань очень передовой город, очень много там технопарки там есть, там у них просто замечательная построенная инфраструктура по общественному транспорту. Ну, то есть это город, у которого можно поучиться. Что можно перенять у Якутии, да? И что вы хотели бы как бы увидеть, может, в Якутске в дальнейшем? Якутия действительно несколько отстает по результатам олимпиад от Казани, но это ни о чем не говорит, потому что я приехал сюда, я вижу, что дети точно так же, как и в Казани, увлечены химией, увлечены обучением, для них знание представляет собой ценность, это самое главное. Казань действительно передовой город в плане образования, в плане химической науки, в плане химических различных результатов, потому что издавна в Татарстане была нефть, издавна в Татарстане была в Нижнекамске в набережных Челнах химическая промышленность, и фактически химию в Татарстане двигала именно промышленность, а не образование. Сегодня химическое образование у нас развито, я думаю, именно потому, что сначала развилась промышленность. В Якутии добывающая промышленность очень так же развита, поэтому я думаю, что все возможности для обучения химических инженеров, для обучения производственных специалистов в Якутии есть. Потенциал большой. Главное — это преподавательский потенциал, вторая компонента. Нам нужны ученики и преподаватели. Поэтому сейчас дело фактически за тем, чтобы обучать. Такой вопрос. Что важнее, да? В Якутии очень сильно развито экологическое движение, и многие между прогрессом, скажем так, вызывают, ну, более предпочитают такие более традиционные уклады, более такие экологические именно мотивы такие, да. Ну, то есть люди выступили недавно очень сильно против постройки химического завода.
На ваш взгляд, где та грань, где вот прогресс нужен, химия или все-таки экология может? Сегодня проблема постройки или не постройки химических различных предприятий, она стоит довольно остро не только в Якутии, я думаю, во всем мире эта проблема существует. И в связи с этим в науке развелось такое направление, как зеленая химия. Химия, раздел химии, который изучает химические процессы, которые не противоречат нормам экологии, которые не портят окружающую природу. Ну вот я думаю, что развитие именно этой области науки, оно может помочь не только Якутии, но и всему миру решить этот острый вопрос постройки или не постройки того или иного предприятия. А сегодня все зависит от индивидуальных особенностей региона, жителей, опять-таки мнения общественности. Поэтому вопрос этот довольно сложный. Его рассматривать надо не только с позиции науки уже. Если бы у тебя во дворе вдруг начали строить химический завод, как бы ты на это посмотрел? Это очень интересный вопрос. Обычно, я думаю, люди очень на это бы негативно среагировали. Лично я, если спрашивать лично мое мнение, я бы посмотрел, какой именно завод хотят построить, что бы он производил, какие выбросы в атмосферу он бы выкидывал, какие вещества выделялись бы им как в почву, так и в воду, так и, опять-таки, в воздух, в атмосферу. Ну, поскольку я в состоянии провести такой химический анализ, то я бы уже на основании тех фактов, которыми обладал бы, то я бы мог дать ответ, в зависимости от того, что бы он производил. Вообще, сегодня химические производства, они все еще остаются достаточно опасны, поэтому, думаю, конкретно у себя бы во дворе я бы не хотел иметь химический завод. Всегда в каждой сфере деятельности есть какие-то новые достижения, какие-то новые открытия. Не можешь ли ты рассказать, какие вот именно, может, в России какие-то последние, вот, что можно выделить в такой химической жизни, если можно так выразиться? Может, открыли какой-то новый элемент, а мы не знаем сидим здесь. Ну, вы не зря упомянули открытие новых элементов. У нас в России, в городе Дубна, в последние годы открываются новые элементы, которые заполняют последнюю строчку системы Менделеева. И последняя строчка, которая была до сих пор не заполнена, в последний год была заполнена окончательно. Некоторые элементы были названы в честь российских ученых, такие как Оганесон в честь академика Оганесяна. И, например, элемент Московии был назван в честь Москвы. Это очень приятно российским химикам и физикам, ядерщикам должно быть. Вообще в химии сегодня проблем непочатый край. Актуальных проблем, помимо там, синтеза новых элементов. Применимые на практике проблемы — это в первую очередь зеленая химия, химическая промышленность и делание ее более экологичной, более экономной. А вообще в химии есть множество фундаментальных проблем, которые к практике на первый взгляд не имеют никакого отношения, но тем не менее очень важны для науки в принципе. Это проблемы химической связи, которые до сих пор полностью не решены, проблемы механизмов реакций, проблемы новых материалов, проблемы строения вещества, различных новых структур, которые получаются и пока все еще не объяснены с позиции химии. Все это ждет объяснения, и, возможно, именно российские химики когда-нибудь объяснят что-либо из этого списка. Будет прекрасно, если будут или вы, или ваши ученики, которые обучаются в данный момент при помощи вас в Якутии. В Ленском крае сейчас вот идет большой форум, я так понимаю. То есть там собрались люди науки, там собрались молодые ученые, ну или люди, которые более-менее причастны к каким-то таким научным процессам. На ваш взгляд, вот, насколько это важно, вот такие вот движения, вот, насколько важно объединение молодых людей, которые горят знаниями, горят наукой, горят вот этими теми вещами, которые мы в повседневной жизни иногда и не задумываемся, к сожалению? Ну, ваш форум «Ленский край», якутский, он меня очень впечатлил своей, ну, я бы сказал, уникальностью, потому что раньше я нигде подобного рода мероприятий не видел. Потому что круглый год в одном и том же месте за городом собираются то шахматисты, то лингвисты, то химики, физики, математики, то робототехники, программисты. Иногда параллельно проходят сборы учебно-тренировочные по немецкому, по химии, по русскому, по литературе. И прелесть Ленского края не только в том, что это просто место, где собираются и учатся. Прелесть этого места в том, что одновременно проходят многие мероприятия, и разноплановые люди, дети в первую очередь, встречаются, знакомятся, и это еще и такая социальная сторона этого мероприятия. Очень важно существование такого места, потому что
Например, у нас в Казани такого организованного места, где регулярно проходили бы учебные мероприятия, аналогичного Ленскому краю нет. Поэтому у нас химики очень редко знакомятся, химики-олимпиадники, с математиками-олимпиадниками. И именно эта вот сторона вопроса Ленского края, она меня очень удивила и порадовала. Сейчас Ленский край развивается, действительно, там строят, насколько я знаю, должны построить к 2020 или 2022 году новое здание. Раньше этот форум был, насколько я знаю, физико-математическим, поэтому этот новый корпус, он будет в том числе и лабораторным. Ну и у Ленского края действительно большие перспективы, я считаю. Как мы видим, химия — это не только наука, это не только молодые люди, но и актуальные вопросы, которые требуют ответов. Спасибо, Влад, за присутствие в нашей студии. Будем ждать вас еще. Учите химию.